Я в селение Хой первый раз. Мы буквально где-то час назад приехали, обошли, наверное, половину, да, села, осмотрели вот башню восстановленную, башню невосстановленную, походили по вот этим вот арочным вот этим вот комплексам. Жалко, что точная датировка неизвестна, датировка, ну, как бы строения этих башен. И жалко, что вторые этажи не сохранились, говорят, они здесь были. Я не ожидала, что селение будет настолько большое, мне казалось, что оно меньше. Оказывается, оно более такое обширное, разбросанное по скалам. И больше всего меня впечатлили башни, построенные вот буквально вот они, построенные прямо на краю. Конечно, есть предположение, что камни просто опали, и таким образом они оказались прям параллельно со скалой, но учитывая то, какими наши зодчие были искусственными строителями, я не удивлюсь, если они так и возводились. То есть ничего удивительного в этом нет. В принципе, сами строения, их стойкость тоже говорит о том, что строители были очень хорошие на самом деле. Насколько я знаю, таких арочных, вот этих вот арочных строений, своды, что ты должен. Насколько я знаю, строений с арочными сводами вообще, в принципе, в республике не так много. В остальном Хой это было то селение, которое я мечтала посетить. Это вот прям у меня был пунктик посетить Хой. И в ближайшее время я хотела бы побывать в Идучи, хотела бы побывать в Кеймохке, но это пока из области фэнтези, потому что там, не для девочек пока что. Дороги нет, дороги нет, надо плыть по речке, нужен вертолет. Ну и Майста это прям совсем фэнтези, это точно нужен вертолет, и то не факт. Потому что была одна история, когда журналисты федеральных каналов не смогли на этом вертолете сесть, чтобы снять эту Майсту самую. Что я могу сказать про Хой? Очень странно, конечно, что меня здесь не было так долго, потому что Кизиной Ам это, наверное, самый посещаемый мной вообще объект вообще в Чеченской Республике. Кизиной Ам, честно говоря, мне дается тяжело каждый раз, но здесь очень хорошо. И, кстати говоря, вот что поразительно в Чеченских горах, это то, что ты едешь по дороге, там может быть туман, снег, дождь, слякоть, все что угодно, и через какой-то промежуток погода вообще кардинально меняется. Когда мы сюда ехали, нам рассказали, что здесь холодно, ветер, надо одеться потеплее, и вот в итоге я приехала в шубе, утепленная, и вот увидите, как я в итоге сижу в свитере, и совсем не мерзну, солнце теплое. Вот, все красиво. Единственное, что расстраивает, это надписи на башнях. Я бы хотела обратиться ко всем, Маха, если ты когда-нибудь это выложишь, хотела бы обратиться ко всем нашим жителям, Хамзату, человеку с Махкитов, который там расписал, Линде, звездам, их сердечкам и всему прочему, пожалуйста, то, что вы пишете названия своих тейпов и селений на исторических достояниях, никак не прибавляет им чести, наоборот, делает только хуже. Поэтому просто вы должны понимать, что это ваше наследие, это то, что вам оставили ваши предки, вы должны это ценить, а не расписывать. Это элементарное, это вопрос воспитания, я не знаю, просто это очень неприятно наблюдать, вот все расписано. Зачем вы это делаете? Stop it! Остановитесь. Не, реально, Влад, потому что это не то место, где можно, на котором можно писать названия, имена, признаваться в любви и так далее. Пишите на снегу, я не знаю, где это. Вот ты разлюбишь эту Линду, а надпись, она останется, понимаешь? А на снегу удобно, да? На снегу удобно, снег растаял, все. Да, короче, и в движении. Тёхаздук, одним словом. Дик сохранится, денюртью, хазюртью, воздух чистый, огромное количество пейзажей. И очень жаль, еще один момент, о котором я сожалею, что мы здесь не пробудем до вечера, потому что хотелось посмотреть вот здесь вот наше замечательное Министерство туризма, все подсветило,
висят фотографии, что придает дополнительную изюминку этому месту. Все очень хорошо продумано, интересно. Наша задача заключается в том с вами общее, чтобы все это теперь сберечь, чтобы наши дети тоже увидели это в максимально сохранном состоянии, в таком, котором нам оставили наши предки. И обращение к потомкам. Если вы когда-нибудь будете реставрировать историческое достояние нашего народа, пожалуйста, не белите его никогда в своей жизни. Оставьте вот как есть. Консервы шхватеху олцнак. Штриш. Но вот это не надо, вот это краски, этого не было, это не нужно здесь. Все.